В 2013 году 8 мая подписал контракт во внутренних войсках. С 2013 служу и в 2013 осенью получается в конце ноября ночью нас подняли по тревоге и сказали сразу собирайте сумки, выезжаем в Киев. Мы подчинялись приказу. Приказ мы оспорить не могли. Через День, буквально, мы выехали уже на улице Киева, то есть стоять, держать оборону. Но спустя буквально месяц, это был декабрь, у нас особо таких не было ни стычек ни с кем ничего. И после того, как мы отстояли месяц, 3 января я приехал обратно в город. Спустя, буквально, я пробыл в отпуске 15 дней, мне позвонили и сказали, ты едешь в Киев второй раз. Я отказался ехать, потому как у меня по другой стороне находился дядя, тетя, бабушка, дедушка. мне говорили, что ну ты едешь без разницы, собираешь вещи и едешь в Киев. Я, то есть, не поехал. Доходило вплоть до того, что я хотел увольняться с войска. Я говорил, напишу рапорт. После меня никто не тронул. Я отказался от этого всего. Люди видели то, что они хотели по телевизору, нам показывали совсем другую сторону. И всем все по-разному преподносилось. В 2014 году, летом, 15 -го июня меня отправляют, звонят с числа 13, -го, говорят, поедешь обучаться типа на бутылочках. Я говорю, поеду. 26 числа я принял БТР в июне месяце, 28 я выехал на зачистку за поселка Закотного. При зачистке у БТР отказала газ и БТР не заводился. То есть стали на месте с полным боекомплектом и внутри было заложено боекомплектом все полностью. Десант просто прибежал назад, стали все за броню и кричали «Церковь, церковь, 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 ищи церковь». Я кричал, зачем они кричали в церкви снайпер. Мы навелись на церковь после того, как открыли огонь по церкви, положили туда 11 снарядов. Снайперский огонь затих и весь остальной тоже. Миномет, АГС, все полностью затихло. 27 июля мы заехали в Первомайск, стали колонной. Мы стояли минут 10. Через 10 минут открылся огонь. Открылся огонь не с пулеметов и с автомата. В огонь открылся сразу же с РПГ. Приняли удар в правый борт. Попали в нас с РПГ-29 вампир тандемный заряд. Пробил БТР вовнутрь. Прошло в двух или трех сантиметрах буквально возле воздушных баллонов. Каждый баллон по 150 атмосфер. Оно прожгло броню, прожгло железный уголок, прожгло матрасы, одеяла, подушки и дошло до 5-литровой бутылки с водой, потухло. Никакого приказа нам не поступало отходить, не отходить, никто ничего не знал. Приказа на отступление не было. Приняли решение сами отойти, потому что не было по огневой поддержке никакой не было возможности даже захватить и бороться дальше. Я стоял на блокпостах с людьми, которые, да, были на Майдане по ту сторону против нас, против внутренних войск. Мы стояли на блокпостах вместе, были сложные действия, то есть им нужно выехать на зачистку, мы грузились, ехали на зачистку. Нужно было прикрытие, мы ехали, прикрывали. Не было такого, что ты был на Майдане, я был внутренние войска, я не буду с тобой сотрудничать. Все были заодно. Если там конфликтовать, ничего не получится, мы только будем проигрывать и нести потери. У меня по сей день звенит уха, оно ну, то есть не проходит, оно либо усиливается, звон, либо пропадает. Либо может быть сильнее, частично. Это последствия не лечится. На данный момент продолжаю работать у себя в части. Было на учении в Золочеве. Вот так вот.